В глухой деревне, где свет гаснет в 9, а собаки перестают лаять после полуночи. Ровно в 4 утра слышится стук. Голос за окном, знакомый до дрожи. Тот самый, что уже давно молчит в земле. «Открой, мне холодно, пусти». Никто не открывает. Но однажды стук раздался уже не снаружи, а прямо под половицей под кроватью. Медленный. Ближе, ближе. Сегодня мы расскажем свежие истории из забытых сел. Бабки, которые не стареют, домовые, которые дерутся за дом, и странные стуки в 4 утра. Слушайте внимательно. И если услышите стук этой ночью, не отвечайте. Привет, это Mystic Falls. Добро пожаловать в видео о деревенской мистике. Все, что вы услышите дальше, из рассказов реальных людей. Никакой выдумки. Только то, что пережили они сами, или едва пережили. Пишите в комментариях свои истории, самые жуткие обязательно попадут в следующий выпуск. Поехали! Привет, меня зовут Сергей, и я хочу рассказать вам историю, которая случилась со мной в прошлом 2025 году. Я тогда работал удаленно, программистом, и решил, что пора сменить городскую суету на что-то спокойное. Увидел объявление о продаже старого дома в глухой деревне под Вологдой, недорого, с участком, лес рядом. Подумал, идеально для фриланса, свежий воздух, тишина. Жена моя, Анна, сначала сомневалась, но потом согласилась, она всегда мечтала о своем огороде. Мы собрали вещи и поехали смотреть. Деревня называлась Выселки, всего десяток домов, половина заброшенных. Асфальта нет, только грунтовка, и лес подступает прямо к заборам. Дом, который мы смотрели, стоял на отшибе, старый, но крепкий, с печкой и колодцем. Продавец, местный дед по имени Василий, был немногословен. Сказал: «Хороший дом, бабушкин, она недавно умерла». Мы осмотрели все, вроде нормально, и решили брать. Но пока ходили по двору, я заметил соседний дом, крошечный, покосившийся, с темными окнами. Из-за забора выглянула старуха. Она стояла там, опираясь на клюку, и смотрела на нас. Лицо у нее было странное, гладкое, без морщин, глаза яркие, как у молодой. Я подумал, наверное, лет 70, но выглядит моложе. Она кивнула нам, и мы пошли дальше. Переехали мы через месяц. Анна сразу взялась за огород, а я обустроил кабинет в мансарде. Деревня была тихой, соседи редко показывались, только иногда здоровались. Но эта старуха, бабка Клавдия, как ее звали, часто появлялась у забора. Она жила одна, без родных, и местные ее побаивались. Василий как-то шепнул: «Не связывайся с Клавдией. Она знахарка старая, травы собирает, шепотом лечит. Но плату берет не деньгами, чем-то своим». Я посмеялся: суеверие, дед. Но Анна заметила, что после того, как бабка на нее посмотрела, у нее начали выпадать волосы. «Наверное, вода здесь жесткая», — сказала она. Я не придал значения. Прошла неделя. Однажды вечером Анна пошла в лес за грибами, осень была грибная. Вернулась бледная, дрожит. «Сергей, там бабка Клавдия была». Стоит у дерева, смотрит на меня. Глаза такие. Черные, без зрачков почти. Я отвернулась, а когда посмотрела, ее нет. Только кошка черная убежала. Я успокоил, показалось в сумерках. Но на следующий день Анна проснулась с головной болью. Кожа у нее стала сухой, как пергамент, а волосы лезли клочьями. Мы поехали в районную больницу. Врачи сказали: авитаминоз, стресс от переезда. Прописали витамины, но ничего не помогало. Анна слабела на глазах. А вот бабка Клавдия изменилась. Я увидел ее через пару дней у магазина. Она шла прямо, без клюки, лицо еще глаже, волосы гуще. Выглядела лет на 50. Соседи шептались: опять она. Не стареет Клавдия, сколько помню, всегда такая. Один старик, дядя Коля, напился и рассказал: ей за 100 лет, Серега. Еще моя бабушка ее помнила молодой. Она жизнь забирает, взглядом, словом. Плату берет после, когда человек ослабеет. Я не верил, но Анна таяла.
Ночью она шептала: «Сергей, мне кажется, она внутри меня». Как будто часть меня ушла к ней. Я решил поговорить с бабкой. Пошел к ее дому вечером. Дверь была приоткрыта, внутри тусклый свет от лампы. «Бабушка Клавдия, можно?» Позвал я. Она вышла на порог, улыбнулась. «Заходи, милок. Знаю, зачем пришел». В доме пахло травами, сушеными цветами. Она налила чаю. «Твоя жена красивая. Глаза у нее добрые, но слабые». Я не хотела, просто посмотрела. Я разозлился. «Что вы с ней сделали? Верните все обратно». Она засмеялась тихо. «Вернуть? Жизнь не возвращают. Плата за знание, за силу. Я здесь с 19 века, милок. Старею, когда одна, но беру у других по чуть-чуть. Твоя Анна поправится, если уедете. Но если останетесь, кто знает». Я ушел в ярости, но той ночью Анна встала с криком: «Она здесь!» В зеркале. В зеркале отражалась не Анна, лицо бабки Клавдии, молодое, с ее глазами. Мы собрали вещи на утро и уехали в город. Анна постепенно поправилась, волосы выросли, кожа ожила. Врачи в городе сказали, что это был сильный стресс, плюс, возможно, аллергия на местную воду или пыльцу. Мы решили, просто совпадение, деревня нам не подошла. А через полгода Василий позвонил. Сказал, что бабка Клавдия умерла. Нашли ее в доме, сидела в кресле-качалке, глаза открыты, лицо спокойное. Но выглядела она как женщина лет 45, моложе, чем мы ее видели в последний раз. Василий добавил: «После твоего отъезда она еще месяц ходила бодрая, потом вдруг осунулась за неделю, и все». Он спросил: «А Анна? Она в порядке?» Я помолчал и сказал: «Пока да». С тех пор мы в Выселки не возвращались. Дом продали через агентство, даже не ездили оформлять. Анна иногда шутит: «Может, я теперь вечно молодой буду?» Но я вижу, как она иногда смотрит в зеркало чуть дольше обычного. Не знаю, что из этого правда, а что нам просто показалось от страха и усталости. Меня зовут Марина, мне 32 года, и до недавнего времени я считала все эти деревенские рассказы про домовых обычными бабушкиными сказками, в которые верят только те, кто живет слишком далеко от города. Мы с мужем Димой всегда обитали в обычной городской квартире, где единственными звуками по ночам были шум машин за окном и гудение холодильника, но в 2025 году жизнь повернулась иначе. Бабушка Димы умерла и оставила нам старый деревянный дом в небольшой деревне под Тверью. Дом с большой верандой, печкой, просторным садом и видом на поле, которое сразу переходило в лес. Мы подумали, что это отличный шанс сменить обстановку, пожить на свежем воздухе хотя бы год-два, и решили переехать. Когда мы впервые приехали туда, дом выглядел немного заброшенным, но в нем сразу чувствовалась какая-то теплая, живая атмосфера. Потемневшие от времени бревна, резные наличники на окнах, старый самовар на кухонном столе и запах сухих трав, который остался от прежних хозяев. Мы потратили пару недель на то, чтобы все привести в порядок, вычистили пыль, побелили потолки, купили новую мебель и даже завели корову, потому что я всегда мечтала о своем молоке прямо из-под коровы. Первое время в доме было очень тихо, только иногда по ночам раздавались легкие шаги на чердаке, будто кто-то осторожно ходил по доскам. Мы решили, что это мыши или крысы, поставили ловушки, но ничего не поймали, а шаги вскоре прекратились, и мы просто забыли об этом. Потом начались вещи, которые уже нельзя было списать на случайность. Каждое утро я заходила на кухню и обнаруживала, что вся грязная посуда, которую я оставляла в раковине с вечера, аккуратно вымыта, вытерта и сложена в сушилку ровными стопками. Я точно помнила, что не мыла ее перед сном, и Дима тоже клялся, что не вставал ночью. Он только посмеивался и говорил, что у нас, похоже, завелся домовой помощник, который любит порядок. Сначала мы воспринимали это как забавное совпадение, но потом заметили, что корова, которую мы купили, стала доиться гораздо спокойнее и легче. Раньше она нервничала, дергалась и брыкалась, а теперь стояла смирно,
будто кто-то невидимый гладил ее по бокам и шептал успокаивающие слова. Молоко шло густое, с жирными сливками, и мы даже начали продавать излишки соседям. Однажды к нам зашла тетя Валя, пожилая соседка с соседнего участка, которая знала всех в деревне. Когда я рассказала ей про чистую посуду и спокойную корову, она кивнула с серьезным видом и объяснила, что это хороший знак, значит, домовой нас принял и решил помогать. Она посоветовала не обижать его и каждую ночь оставлять в миске на подоконнике немного молока, чтобы он не обиделся и не ушел. Мы послушались, наливали кружку свежего молока, ставили ее на кухонный подоконник, а утром находили пустую посуду с легкими следами от языка по краю. Это стало нашей маленькой традицией, и дом будто ожил еще сильнее. Печка разгоралась с первого раза, цветы на окнах цвели пышнее, а вещи никогда не терялись. Но примерно через 2 месяца все изменилось. Однажды ночью я проснулась от тяжелого, прерывистого дыхания прямо у кровати, будто кто-то стоял рядом и смотрел на нас. Я открыла глаза, но в комнате была полная темнота, только лунный свет пробивался сквозь занавески. Вдруг раздалось тихое, злое шипение, похожее на то, как шипит разъяренная кошка, а потом послышался быстрый топот по полу, маленький, но очень сердитый, словно 2 зверька яростно дерутся за территорию. Утром мы обнаружили перевернутый стул и подушку с нашей кровати на полу посреди комнаты. Дима пытался объяснить это сквозняком или тем, что мы сами во сне что-то задели, но я уже чувствовала, что в доме происходит что-то странное. Дальше стало еще хуже. Дима начал просыпаться по ночам с ощущением, что его душат. Он хватал воздух ртом, на шее появлялись маленькие синяки в форме пальцев, хотя никого рядом не было. Однажды ночью я сама почувствовала сильную тяжесть на груди, открыла глаза и увидела прямо над лицом маленькую мохнатую тень с горящими желтыми глазами. Она смотрела на меня всего секунду, а потом растворилась в воздухе. Я закричала, Дима включил свет, но в комнате никого не оказалось, только остался резкий запах мокрой шерсти и старого дыма. Мы снова пошли к тете Вале, и она выслушала нас очень внимательно, а потом тяжело вздохнула и сказала, что в доме сейчас живут 2 домовых. Один – старый, который достался нам от бабушки Димы и привык быть единственным хозяином, а второй – молодой, который пришел вместе с нами и хочет остаться. Они дерутся за дом, за территорию, и пока они не договорятся между собой, нам будет плохо. Она объяснила, что нужно помирить их по-старому. Поставить 2 миски с молоком, одну у порога для нового домового, другую в подполе для старого, добавить туда крошки хлеба, говорить добрые слова и никогда не ругаться в доме, потому что они все слышат и чувствуют. Мы сделали точно так, как она сказала. Вечером налили 2 полные миски молока, поставили их в нужные места, и я даже произнесла вслух: «Хозяева домовые, не сердитесь на нас, мы хотим жить с вами в мире и согласии». Дима сначала посмеивался, но все равно помог расставить миски. Та ночь прошла спокойно. Впервые за долгое время никто не шипел и не топал. Утром обе миски оказались пустыми, а рядом лежали аккуратные крошки хлеба, будто кто-то ел медленно и осторожно. С тех пор все постепенно утихло. Шаги по ночам иногда еще слышны, но уже не злые, а скорее деловые, будто кто-то ходит по своим хозяйским делам. Молоко пропадает из обеих мисок каждую неделю, корова остается спокойной, а вещи всегда на своих местах. Однажды Дима нашел в подполе старый медный пятак. Он лежал ровно посреди миски, как будто его специально оставили в благодарность. Мы решили, что это их способ сказать спасибо, и с тех пор оставляем угощения регулярно. Теперь по ночам иногда доносится тихий разговор. 2 низких голоса бормочут что-то неразборчивое, но интонация мирная, словно они спокойно договариваются между собой. Диме даже снится, как 2 силуэта, старый дед в тулупе и молодой парень, сидят за столом и пьют чай из старого самовара. Он просыпается, а в доме все тихо и спокойно. Мы их не видим, но чувствуем, что они здесь, и пока мы их уважаем, они нас не трогают. Только одно меня до сих пор настораживает.
Когда мы уезжаем в город на несколько дней, возвращаемся, а в доме идеальная чистота, но миски остаются полными. Молоко не тронуто, крошки хлеба лежат нетронутыми. Будто они ждут, когда мы вернемся, и без нас не едят. Не знаю, хорошо это или плохо, но пока мы живем здесь, все спокойно, и я уже давно не смеюсь над теми, кто верит в домовых. Меня зовут Алексей, мне 41 год, и я уже много лет живу один в старой деревне под Псковом, куда переехал после того, как развелся и потерял работу в городе. Выбрал именно это место потому, что здесь тихо, дешево и почти никого нет. Деревня почти заброшенная, осталось 5-6 домов, в которых зимой живут только такие же одиночки, как я. Мой дом стоит на самом краю, за ним сразу поле, а дальше лес, который тянется километров на 20. Я привык к тишине, к тому, что ночью слышно только ветер и иногда лай далекой собаки. И мне это нравилось. Никто не мешает думать, никто не лезет в душу. Все началось осенью 2025 года, когда ночи стали длиннее, а морозы пришли раньше обычного. Я ложился спать около 11, читал книгу при свете лампы, а потом гасил свет и засыпал почти сразу. Но примерно с октября я стал просыпаться ровно в 4 утра, не от холода, не от шума, а от какого-то внутреннего толчка, будто кто-то внутри головы сказал «проснись». Я открывал глаза, смотрел на часы. Всегда 4:00 или 4:01. Секундомер никогда не показывал 4:02. И в ту же секунду начинался стук. Сначала это было 3 тяжелых удара в дверь. Не быстрых, как будто кто-то стучит в нетерпении, а медленных, уверенных, с паузами между ударами. Тук, тук, тук. Каждый удар отдавался в груди, потому что дом старый, деревянный, и звук хорошо проходит по бревнам. Я лежал, не шевелясь, и ждал, когда это закончится. Через минуту-две стук прекращался, и я пытался убедить себя, что это ветер раскачивает ветку, или соседний сарай скрипит, или просто сосулька отвалилась с крыши. Но на следующую ночь все повторялось, ровно в 4, 3 удара, и тишина. Потом голос появился. Сначала он был едва слышен, как будто кто-то шептал за дверью, но со временем стал громче и отчетливее. «Открой, это я, мне холодно, пусти». Голос был женский, знакомый до дрожи, точь-в-точь, как у моей бывшей жены Светы, которая умерла 3 года назад от рака. Мы расстались за год до ее смерти, но я все равно ездил к ней в больницу, сидел у постели, держал за руку. Последние слова, которые она мне сказала, были «Не мерзни там один, Леша». И вот теперь этот же голос просил впустить ее, потому что холодно. Я никогда не подходил к двери. Сидел в кровати, включал свет, курил в открытое окно, смотрел на часы и ждал, пока не рассветет. Утром выходил на улицу, никаких следов, ни следов ног на снегу, ни веток, которые могли бы бить в дверь. Дверь была заперта на засов, окно закрыто. Я даже поставил камеру на телефон, направил на дверь, ничего, только темнота и снег, который падает крупными хлопьями. Но стук продолжался каждую ночь, и голос становился все настойчивее. Однажды я не выдержал и крикнул в ответ: «Света, если это ты, скажи что-нибудь, что знаешь только ты». Тишина была долгой, а потом голос ответил тихо, но ясно: «Ты обещал мне в тот вечер, когда мы поссорились в последний раз, что никогда не будешь пить один». А потом все равно пил. Это было правдой. Я дал ей слово, а потом нарушил его много раз. После этого я уже не мог просто лежать и ждать. Сердце колотилось так, что казалось, сейчас выскочит. На следующую ночь стук пришел не в дверь, а в окно, прямо у изголовья кровати. 3 удара по стеклу, медленно и сильно, будто кто-то кулаком бьет. Я включил фонарик на телефоне, посветил, за окном никого, только снег и тьма. Но голос теперь звучал ближе: «Открой, Леша, я замерзла, пусти меня». Я встал, подошел к двери, положил руку на засов и замер. В голове крутилось одно: если открою, все кончится, но не так, как я хочу. Я убрал руку, вернулся в кровать и просто сидел до утра, обхватив колени руками. На следующий день я уехал в город к сестре, сказал, что нужно по делам,
но на самом деле просто хотел выспаться без этих 4 часов. Прожил у нее неделю, спал нормально, никаких стуков. Когда вернулся домой, было уже начало декабря, снег лежал толстым слоем. Первую ночь после возвращения все было тихо, я даже подумал, что это закончилось. Но на вторую ночь стук раздался уже не снаружи. Он шел из-под кровати, медленный, тяжелый, прямо под матрасом. Тук, тук, тук. Я почувствовал, как половицы слегка прогибаются, будто кто-то лежит там внизу и бьет кулаком вверх. Голос теперь был совсем рядом, шепотом прямо у уха. «Открой. Мне холодно. Пусти». Я вскочил, включил все лампы, отодвинул кровать. Под ней только пыль и старые доски. Ничего. Но стук продолжался еще несколько секунд, а потом затих. Я уехал из деревни на следующий день. Продал дом через знакомого, даже не приезжал оформлять бумаги, все сделал по доверенности. Теперь живу в городе, в обычной квартире на 5-м этаже, где шумно и много света. Стук прекратился, голос больше не зовет. Но часы я теперь не смотрю ночью. Если просыпаюсь, сразу включаю свет и стараюсь не смотреть на время. Иногда мне кажется, что если я проснусь ровно в 4 и услышу тишину, это будет хуже, чем стук. Меня зовут Ольга, мне 38 лет, и я никогда не верила в то, что после смерти можно как-то мстить или требовать плату. Потому что всю жизнь работала медсестрой в городской поликлинике, где все объясняется анализами, рентгеном и таблетками, а не шепотом и травами. Но в 2025 году мне пришлось провести несколько месяцев в деревне под Рязанью. У тети Нины она тяжело заболела, и я взяла отпуск, чтобы ухаживать за ней, готовить еду, менять белье и просто быть рядом, пока она не уйдет. Тетя Нина была уже в возрасте, но до последнего держалась крепко, только в последние недели стала очень слабой, почти не вставала с постели и часто стонала по ночам от боли. Она никогда не доверяла официальной медицине и всегда говорила, что у нее есть своя докторша, баба Маня, которая живет на самом краю села в маленькой избушке, окруженной густыми зарослями малины, крапивы и старых яблонь. Люди со всего района ходили к ней годами. Кто просил заговорить зуб, кто снять порчу, кто просто взять травы от давления или от бессонницы. Баба Маня никогда не брала денег, только долго смотрела человеку в глаза, иногда держала за руку, а потом говорила тихо, потом сочтемся. Никто толком не понимал, что это значит, но все уходили от нее довольные. Болячки отступали, дети переставали плакать по ночам, коровы снова давали хорошее молоко, а у кого-то даже жизнь налаживалась. Я считала это обычным самовнушением и эффектом плацебо, но тетя Нина верила в Маню свято и часто повторяла: «Она не простая бабка, Оленька, она знает, что другим не дано». Когда тете стало совсем плохо, она попросила меня сходить к Мане и привести ее. Я пошла неохотно, уже смеркалось, дорога через поле была грязной после недавнего дождя, а избушка стояла далеко от остальных домов. Баба Маня открыла дверь сразу, будто ждала именно меня. Она была маленькая, сухонькая, но глаза у нее были ясные и яркие, как у человека гораздо моложе. Посмотрела на меня долгим взглядом, улыбнулась уголком рта и сказала: «Знаю, зачем пришла. Нина зовет. Иди, скажи ей, что приду завтра на рассвете». Я спросила, может, ей что-то нужно, лекарства, продукты, помощь. Она только рукой махнула и ответила: «Лекарства у меня свои. А плата потом придет». На следующий день она действительно пришла еще до восхода солнца. Вошла тихо, села у постели тети Нины и просидела около 2 часов. Шептала что-то на непонятном наречии, водила сухими руками над ее телом, не касаясь, давала пить теплый отвар из термоса, который принесла с собой. После этого тетя Нина уснула спокойно, впервые за много дней, без стонов и метаний. Я была искренне удивлена, боли вроде отступили, дыхание стало ровным. Баба Маня встала, поправила платок и ушла, не сказав больше ни слова, только на пороге обернулась и снова посмотрела на меня так, будто запоминала мое лицо навсегда. Тетя Нина умерла через 3 дня, тихо,
во сне, без мучений. Я осталась в деревне еще на неделю, чтобы организовать похороны, оформить бумаги и закрыть дом. Все прошло как обычно. Люди приходили проститься, многие плакали, говорили, что Нина была доброй женщиной и хорошей соседкой. Я вернулась в город, вернулась на работу, но внутри осталось какое-то смутное беспокойство, будто я забыла что-то важное или не доделала. А потом начались проблемы. Сначала у меня самой резко заболела спина, такая боль, как будто кто-то полоснул ножом по позвоночнику. Я сделала МРТ, сходила к неврологу, прошла курс уколов. Ничего не помогало, боль то утихала, то возвращалась с новой силой. Потом у моей старшей дочери начались ночные приступы удушья. Она просыпалась в слезах, хватала ртом воздух, говорила, что ей кажется, будто кто-то тяжелый сидит на груди и давит. Мы обошли аллергологов, пульмонологов, сделали все возможные анализы. Астму не подтвердили, аллергию тоже не нашли. Дочь стала бояться ложиться спать и часто спрашивала: «Мама, а вдруг это из-за бабушки Нины? Вдруг она скучает?» Я успокаивала ее, но сама уже не знала, что думать. Через месяц мне позвонила тетя Клава, соседка тети Нины. Голос у нее был встревоженный. Она сказала: «Ольга, ты слышала? Баба Маня умерла. В ту же ночь, когда Нина ушла. Сидела в своем кресле-качалке, глаза открыты, а на лице улыбка, будто довольная». Я спросила, как хоронили. Клава вздохнула и ответила: «Тихо хоронили, без лишних людей». Но вот что странно, после ее смерти несколько человек, кто к ней ходил в последние месяцы, вдруг заболели тяжело. У кого-то сердце прихватило прямо на улице, у кого-то ноги отнялись без причины, у одного мужика дом загорелся ночью, хотя печка была холодная. Как будто она долг собрала разом. Я молчала в трубку долго. А потом вспомнила ее слова: «Плата потом придет». И поняла, что тетя Нина, наверное, не просто так просила меня сходить к ней в тот вечер. Может, она знала, что Маня скоро уйдет вместе с ней и заберет с собой тех, кому должна была, или тех, кто ей что-то обещал. Или, может, она просто взяла плату за все, что делала при жизни, за каждое исцеление, за каждый отведенный недуг. С тех пор боль в спине у меня не проходит полностью, то утихнет на неделю, то вернется с новой силой. Дочь иногда просыпается ночью и шепчет: «Мама, она опять пришла, опять давит». Я не знаю, кто именно она, Маня, Нина или кто-то еще. Но я больше никогда не езжу в то село. И если кто-то из знакомых просит меня помочь с народным лечением или сходить к какой-нибудь бабке, я всегда отказываюсь. Все началось с того, что я купил старый дом в деревне под Ярославлем. Не потому, что мечтал о тихой жизни, а просто захотелось иметь место, куда можно уехать от города, когда нервы на пределе. Дом стоял на отшибе, с большим яблоневым садом, просторной верандой и печкой, которая грела так, что можно было ходить по дому босиком даже в марте. Мы с семьей перебрались туда весной, и первые недели были как в сказке. Красили забор, сажали картошку, вечерами сидели на крыльце и слушали, как тишина обволакивает со всех сторон. А потом появился кот. Серый, крупный, с шерстью густой, как дым, и глазами, которые в темноте горели желтым. Сначала я думал, обычный бродяга, которого привлекли остатки еды с нашего стола. Он приходил каждую ночь на веранду, садился у порога и смотрел в окно, пока кто-нибудь не выйдет и не положит ему кусок колбасы или молока. Дети его сразу полюбили, называли Серым, гладили, а он мурлыкал так тихо, что звук был едва различим, почти как вибрация в воздухе. Но очень скоро стало ясно, что кот непростой. Он никогда не мяукал, ни разу за все время. Только смотрел и мурлыкал, когда хотел. Иногда я просыпался ночью от ощущения, что за мной наблюдают, открывал глаза. В дверном проеме стоял его силуэт, неподвижный, как статуя. Включаешь свет, никого, только легкий запах мокрой шерсти и старого дерева. Жена рассказывала, что ей снится, будто кот ложится в ногах кровати, мурлычет так громко, что она вздрагивает и просыпается в холодном поту. Дети говорили, что ночью кто-то мягко ходит по дому,
а потом садится на край их кровати и смотрит, пока они не заснут снова. Однажды я решил проверить. Не спал специально, сидел в кухне с кружкой чая и ждал. Около 3 ночи дверь веранды скрипнула, хотя я точно ее закрывал. Кот вошел, прошел мимо меня, даже не взглянув, направился к печке и сел напротив нее. Печь была холодной уже несколько часов, но он сидел так, будто греется у живого огня. Потом встал, потянулся всем телом и пошел к подполью. Толкнул лапой тяжелую крышку люка. Она открылась без скрипа, хотя обычно приходилось прикладывать усилия. Кот спустился вниз и исчез. Утром я полез посмотреть. Все на месте. Банки с огурцами, картошка в ящике, ничего не тронуто. Только в дальнем углу, где раньше валялась старая тряпка, лежала аккуратная стопка сухих листьев, а поверх них несколько потемневших советских копеек. Я показал жене. Она только плечами пожала. Может, дети туда лазили. Но дети клялись, что даже не открывали люк. После этого начались хорошие перемены. Машина, которую я уже неделю мучил с карбюратором, вдруг завелась с полоборота. Соседская корова, которая перестала доиться, вдруг успокоилась и дала молока больше обычного. Цветы у жены на подоконнике расцвели так пышно, что соседи заходили смотреть. А кот каждый вечер приходил, садился у порога и смотрел внутрь дома, будто проверяет, все ли в порядке. Но однажды мы крупно поссорились. Жена хотела продать дом и вернуться в город, потому что дети плохо учились дистанционно, а я уперся, что здесь лучше. Кричали громко, хлопали дверями. В ту ночь кот пришел позже обычного. Вошел в кухню, где стояла гора грязной посуды после ужина, посмотрел на нас, потом запрыгнул на стол и смахнул все лапой на пол. Тарелки разлетелись с оглушительным звоном. Мы вскочили, включили свет, кота нет. Только осколки и запах мокрой шерсти в воздухе. Наутро все пошло наперекосяк. Машина отказалась заводиться. У жены разболелась голова так, что она весь день лежала. Дети капризничали без причины, вещи падали сами собой. Я понял, что кот обиделся. Вечером вышел на веранду, налил в миску молока, положил туда свежий кусок хлеба и сказал вслух: «Прости, Серый. Мы не хотели так. Оставайся. Дом твой тоже». Он пришел через час. Долго сидел напротив миски, смотрел мне в глаза, потом начал пить медленно, аккуратно. Когда допил, подошел, потерся о ноги и ушел в темноту. С тех пор все наладилось. Кот приходит каждую ночь, то на веранду, то к печке, то просто сидит в углу и смотрит. Иногда по утрам посуда оказывается вымытой, вещи сложены, а в подполе появляются новые старые монетки, будто подарки. Мы больше не кричим громко, всегда оставляем молоко, и дом живет своей тихой, спокойной жизнью. Я до сих пор не знаю точно, кто он, просто кот или что-то большее. Но когда он смотрит своими желтыми глазами, мне кажется, что он видит все, и хорошее, и то, о чем я молчу. И все равно остается. Пока он здесь, в доме мир. А если он вдруг исчезнет, значит, мы сделали что-то не так. Летом прошлого года я приехал в деревню к дальним родственникам. Просто отдохнуть, порыбачить, собрать грибов и хоть немного отойти от городской суеты, которая уже начала давить на виски каждый день. Родственники жили в большом доме на краю села, а за их огородом начинался старый заброшенный хутор, несколько покосившихся изб, где уже лет 20 никто не жил постоянно. Местные говорили, что там когда-то была большая семья, но после войны все разъехались или умерли, и дома постепенно ветшали, зарастали бурьяном и крапивой. Мне всегда нравились такие места. Тишина, запах старого дерева, ощущение, что время там остановилось. Однажды днем я пошел туда просто посмотреть, пройтись по тропинке между домами, сфотографировать пару интересных наличников для себя. Одна изба привлекла внимание больше других. Она стояла чуть в стороне, крыша еще держалась, окна не разбиты, только ставни покосились, а на двери висел старый ржавый замок, который давно никто не открывал. Я оттолкнул дверь, она поддалась с тяжелым скрипом,
Внутри пахло пылью, сухими травами и чем-то сладковатым, как от прелых яблок. Внутри было неожиданно чисто для заброшки. Половицы не прогнили, печь стояла целая. На столе стояла старая керосиновая лампа, а в углу деревянная кровать с железной спинкой. Я подумал, что кто-то из местных иногда заходит сюда отдохнуть или спрятать вещи. Решил остаться на ночь, взять спальник, фонарик, термос чая и просто переночевать в таком необычном месте, почувствовать атмосферу. Родственники только посмеялись. «Только не пугайся, если кто-то придет». Но я отмахнулся, потому что не верил в привидения и прочую чушь. Ночью я разложил спальник прямо на полу у печки, зажег лампу, почитал немного при свете, потом погасил и лег. Тишина была такая густая, что слышно было, как крув стучит в ушах. Где-то вдалеке ухала сова, иногда ветер шуршал в траве под окнами. Я уже начал засыпать, когда услышал шаги. Сначала подумал, показалось, но потом шаги повторились, легкие, босые, по деревянному полу. Кто-то медленно шел по избе, от двери к печке. Я открыл глаза, комната освещалась только лунным светом через щели в ставнях. Никого, только тени от мебели длинные и дрожащие. Я лежал, затаив дыхание, и ждал. Шаги остановились у кровати, той самой, старой, в углу. Потом раздался тихий вздох, будто кто-то сел на край матраса. Пружины скрипнули. Я медленно повернул голову. На кровати сидела женщина, молодая, лет 30 на вид, в длинной белой рубахе. Волосы распущены по плечам, лицо бледное, но спокойное. Она смотрела прямо на меня, но не угрожающе, скорее с любопытством, как будто удивлена, что кто-то пришел. Я хотел что-то сказать, но горло сжалось. Она подняла руку, будто хотела прикоснуться, но остановилась. Потом тихо прошептала: «Ты не боишься?» Голос был мягкий, почти ласковый, но от него по спине пошли мурашки. Я сумел выдавить: «Кто ты?» Она улыбнулась уголком губ. «Хозяйка. Давно здесь живу. Никто не приходит, а ты пришел». Я спросил, зачем она здесь, почему не ушла. Она ответила: «Не могу, обещала ждать. Он сказал, вернусь, и я жду. Уже сколько лет?» И я понял, что она говорит о ком-то, кто ушел на войну или просто бросил ее. Она продолжала шептать: «Холодно здесь одной. Иногда кто-то приходит, но быстро уходит. А ты остался». И я почувствовал, как по руке пробежало что-то холодное, будто легкое прикосновение пальцев. Она наклонилась ближе, и я увидел, что ее глаза не совсем живые, зрачки расширены, как будто она смотрит сквозь меня. И я не выдержал, резко сел, включил фонарик на телефоне, свет ударил в угол, никого, только пустая кровать, пыль на спинке, лунный свет на полу. Но на матрасе остался легкий вмятинка, как будто кто-то действительно сидел. Я не спал до утра, сидел, прижавшись спиной к печке, и слушал. Больше шагов не было, но несколько раз я чувствовал, как кто-то проходит мимо. Легкий ветерок по коже, запах прелых яблок усиливался. На рассвете я собрал вещи и ушел, не оглядываясь. Потом рассказал родственникам. Они не удивились. Сказали, что в той избе когда-то жила молодая вдова, ждала мужа с фронта, а он не вернулся. Она умерла от горя и тоски, и с тех пор люди, которые ночевали там, иногда слышали шаги или видели женщину в белом. Местные ее не боятся. Говорят, она не злая, просто одинокая. Просто ждет. Я больше туда не ходил, но иногда по ночам уже в городе просыпаюсь от ощущения, что кто-то сидит на краю кровати и смотрит. Не страшно, скорее грустно. И тогда я думаю, может, она все еще ждет. И если кто-то однажды останется с ней до конца, она, наверное, наконец успокоится. Я приехала в ту маленькую деревню под Костромой осенью 2025-го, чтобы пожить пару недель у дальней тетки. Она просила помочь с домом, пока сама не может ходить, а мне как раз хотелось сбежать из города, где каждый день казался одинаковым и тяжелым.
Деревня была крошечная, всего 12 дворов, дорога обрывалась у старого кладбища, а вокруг лес и поле, где ветер гулял свободно и без остановки. С первого вечера я почувствовала неладное. Сидела на крыльце, пила чай из термоса и вдруг услышала детский плач, тонкий и жалобный, будто ребенок потерялся где-то за околицей и зовет маму. Плач был отчетливым, но далеким, как будто шел из определенного места в темноте. Я спросила тетю, чьи это дети так поздно. Она посмотрела на меня долгим взглядом и тихо ответила: «Никто не плачет, Оля. Это уже месяц идет. Все слышим, а никого нет». На следующий день я начала говорить с соседями. Оказалось, плач слышат почти все и всегда в одно и то же время, примерно в половине 12-го ночи. Но каждый слышал что-то свое. Старая бабушка через 3 дома говорила, что к ней зовет сестра, умершая 30 лет назад. «Маша, открой, холодно мне». Мужчина с края деревни уверял, что его покойный отец стучит в окно и зовет по имени. Молодая женщина, которая недавно потеряла сына, плакала и повторяла, что слышит именно его голос. «Мамочка, я здесь, не уходи». А я сама той ночью услышала свой собственный голос, но каким-то детским, испуганным. «Мама, открой, я заблудилась, мне страшно». Я не могла уснуть после этого. Лежала с открытыми глазами, прислушивалась к тишине дома, а внутри все холодело от мысли, что это был именно мой голос, тот, которым я звала маму в детстве, когда боялась темноты. Я включила диктофон на телефоне, чтобы записать, но наутро на записи была только мое дыхание и тишина, никакого плача. Потом я пошла на кладбище, оно было совсем близко, сразу за деревней, заросшее высокой травой и старыми березами. Там я увидела несколько свежих могил и узнала от местных, что все началось после того, как в прошлом году копали старую могилу на краю. Якобы там когда-то похоронили человека, который в старые времена знал лишнее, то ли колдуна, то ли просто странного старика, которого боялись. Когда рабочие открыли гроб, нашли внутри маленькую глиняную фигурку, человечка с завязанными глазами и ртом. Один из них разбил ее молотком, и с тех пор деревня начала слышать голоса. Я спросила у деда, который жил здесь всю жизнь, что с этим делать. Он долго молчал, потом сказал тихо: «Не отвечайте. Ни в коем случае не отвечайте голосу. Если ответите, он подойдет ближе, а если подойдет слишком близко, уже не отпустит». Я спросила, был ли кто-то, кто ответил. Дед кивнул. «Парень один был. Сказал в темноту: я здесь, иди ко мне». Утром его не нашли. Дом пустой, дверь нараспашку, вещи на местах. С тех пор никто не отвечает. В последнюю ночь я не выдержала. Голос снова пришел. Уже не детский, а мой собственный, взрослый, но усталый и грустный. «Хватит притворяться, что тебя это не касается. Открой». Я подошла к окну, распахнула его и сказала в темноту: «Кто ты? Чего тебе нужно?» Тишина длилась долго, а потом шепот раздался уже внутри комнаты, прямо у моего уха. «Мы все здесь, ждем, когда ты тоже услышишь». Я захлопнула окно, зажгла все лампы и сидела до утра, обхватив себя руками, чтобы не дрожать. Утром я уехала раньше, чем планировала. Собрала вещи в спешке, даже не попрощалась толком. По дороге в город позвонила тете, спросила, все ли нормально. Она ответила спокойно: «Плач был сегодня ночью, но ты уже уехала, так что ничего больше не услышала». Я не стала рассказывать ей, что слышала. Теперь я в городе, в своей квартире, где всегда шумно и светло. Но иногда, когда ложусь спать и выключаю свет, мне кажется, что где-то далеко-далеко снова начинается тот плач или шепот по имени. Я не отвечаю, просто переворачиваюсь на другой бок и жду, пока не рассветет, потому что знаю, что если отвечу, они подойдут ближе, а в той деревне все еще слышат одно и то же и ждут, когда кто-нибудь не выдержит и ответит. Я до сих пор помню то зеркало в бабушкином доме. Оно стояло в дальней комнате, куда никто особо не ходил. Маленькое, в тяжелой деревянной раме, по краям уже почернело от времени. Дом был старый, построенный еще до войны, с низкими потолками и скрипучим полом, и та комната всегда была холодной, даже летом. В детстве, когда я приезжал на каникулы, бабушка всегда говорила: «Не лазай туда, там ничего хорошего нет, только пыль и старый хлам». Но я, пацан лет 12, конечно, не слушал. Залезал, когда все спали или когда бабушка уходила в огород. Дверь в комнату была тяжелая, с ржавой ручкой, и открывалась с таким звуком, будто жалуется.
Зеркало не висело на стене, как нормальные зеркала, а просто стояло прислоненное к стене, чуть наклоненное вперед. Из-за этого отражение в нем всегда было каким-то кривым. Потолок казался ниже, чем на самом деле, пол уходил дальше вглубь, а твое собственное лицо выглядело старше. Я мог простоять перед ним по полчаса, просто пялиться на себя. Смотришь, и вдруг твои глаза становятся чужими, губы тоньше, щеки впалыми, будто смотришь не на себя, а на какого-то дядьку, который прожил лет на 10 больше. Иногда казалось, что за спиной в отражении кто-то мелькает, нечетко, сбоку, как тень от дерева за окном. Оборачивался пусто, только старый комод в углу, покрытый пылью, да паутина в потолке. Я думал, показалось, или свет падает странно. Однажды летом, помню, я зашел туда днем, когда все были на реке, сел перед зеркалом на корточке, стал корчить рожи. Вдруг отражение не повторило. Я улыбнулся, а оно нет. Стоит с серьезным лицом, смотрит на меня. Я моргнул, все нормально. Испугался, вылетел из комнаты и никому не сказал. Бабушке пожаловался бы, она бы сказала: «Говорила, не лазай», и еще бы подзатыльник дала. С тех пор я туда реже ходил, но иногда все равно тянуло. Как будто зеркало звало: «Подойди, посмотри». Потом я вырос, уехал в город, учился, работал, женился. Бабушка старела, дом приходил в упадок. Я приезжал раз в год, помогал по мелочам, крышу подлатать, забор поправить, но в ту комнату не заглядывал, забыл про зеркало. А пару лет назад бабушка умерла, тихо, во сне. Мне пришлось приехать разбирать вещи перед продажей дома. Дом стоял пустой уже месяц, пыль везде, паутина, мышиный помет. Я приехал один, без жены. Она сказала: «Справься сам, мне там тяжело». Разбирал вещи днем, а вечером сидел на кухне, пил чай, вспоминал бабушку. Она всегда варила компот из сухофруктов, и дом пах яблоками и корицей. Ночью не спалось. Дом скрипел, ветер в трубе выл. Решил пройтись по дому, посмотреть, что забрать на память. Зашел в ту дальнюю комнату. Дверь открылась легко, без скрипа. Странно. Комната была такая же. Комод, стул сломанный и зеркало на месте, покрытое слоем пыли. Я стер пыль рукавом, поставил фонарик от телефона на пол. Свет упал снизу, тени стали длинными. В отражении я выглядел старше, чем был. Мешки под глазами, морщины, которых у меня еще толком не было, взгляд какой-то пустой. Подумал: усталость, плохое освещение, тени дурацкие. Посмотрел дольше. Отражение как будто не мое. Я поднял руку, оно подняло с задержкой. Обернулся — пусто. Вернулся к зеркалу. Теперь за спиной в отражении что-то мелькнуло. Не резко, не как в кино, а просто как будто кто-то прошел мимо медленно, не спеша. Я замер. Снова посмотрел, за мной стояла фигура. Я сразу узнал — бабушка, но не та, которую хоронил, не старая сгорбленная старуха, а молодая, как на фото из 60-х. Волосы в пучок, платье в горошек. Смотрит спокойно, без злобы. Я не поверил глазам, спросил вслух: «Бабуль, ты?» Голос эхом отразился в комнате. Отражение кивнуло, медленно, как будто говорит «да». Потом она подняла руку и показала куда-то мне за спину. Я обернулся резко, ничего, только стена и паутина. Посмотрел в зеркало, бабушки уже нет. Там был я, но лет через 20. Седые виски, плечи опущенные, глаза потухшие, как после тяжелой жизни. А рядом с этим будущим мной стояла та же фигура. Теперь не бабушка, а я сам еще старше, с бородой, в той же позе. Я отшатнулся, фонарик упал, свет погас. В темноте зеркало тихо звякнуло стеклом, как будто от сквозняка, но окна были закрыты. Я вылетел из комнаты, захлопнул дверь и запер на ключ, который нашел в коридоре. Больше туда не заходил. Наутро позвонил риэлтору: «Продай как есть, с мебелью». Они сказали: зеркало треснуло по углу, выкинули его на свалку. Дом продан. Я вернулся в город к нормальной жизни, но иногда, когда стою перед обычным зеркалом в ванной или в прихожей, отражение как будто запаздывает на секунду, и в этот момент за плечом мелькает тень, не бабушка, не я старый, а просто силуэт, который стоит и смотрит, не пугает, не двигает, просто ждет, будто знает, что рано или поздно я спрошу:
что ты хочешь показать? Пока не спрашиваю, но понимаю, однажды спрошу, и тогда оно ответит. Я работал водителем на старом КАМАЗе уже больше 10 лет. И каждый день возил лес с дальних делянок до пилорамы по одной и той же дороге, которая сначала шла грунтовкой через густую тайгу, потом выходила на узкую трассу, а потом снова ныряла в лес, где зимой снег лежал по пояс, а летом пыль стояла столбом. В кабине рядом со мной всегда сидел барон, большой черный дворняга с сидеющей мордой, которого я подобрал щенком у обочины, когда он сидел и смотрел на проезжающие машины, будто ждал кого-то. С тех пор мы не расставались, и он стал для меня не просто собакой, а кем-то вроде напарника, который молча сидит, смотрит в окно и иногда поворачивает голову, будто слышит что-то, чего я не замечаю. Барон никогда не лаял без причины, не гонял соседских кошек и не лез к чужим людям. Просто сидел рядом, клал морду мне на колено, когда я переключал скорости, и тихо дышал, пока я курил в открытое окно. Только иногда он начинал рычать низко в горле, и я сразу понимал, что на дороге впереди что-то есть. То ли медведь перешел тропу, то ли лось вышел из кустов и стоит, глядя на фары. Я останавливался, включал дальний свет, и действительно, зверь уходил в сторону, а барон успокаивался и ложился обратно, будто сделал свою работу. Однажды зимой 2025 года меня застал сильный буран. Снег пошел так плотно, что фары почти ничего не брали, дорога исчезла под белым покрывалом, а видимость сократилась до нескольких метров. Я решил переждать на обочине, заглушил мотор, закурил и стал ждать, когда стихнет. Барон сидел тихо, но вдруг встал, навострил уши, посмотрел на дверь кабины и начал скрести лапой, будто просился наружу. Я открыл, он выскочил в метель и сразу побежал в сторону леса, туда, где никакой дороги вообще не было, только густые ели и сугробы. Я кричал ему вслед, звал назад, но он даже не обернулся, исчез в снегу за минуту, и я остался один в кабине, где становилось все холоднее. Я сидел и думал, что потерял пса, что он где-то замерз или провалился в яму, и от этой мысли внутри все сжималось. Через пару часов буран начал стихать, я завел мотор, включил фары и медленно поехал дальше, высматривая хоть какие-то следы. И вдруг вижу, барон идет по снегу обратно, весь мокрый, в снегу по грудь, но живой и целый. Он подошел к кабине, запрыгнул на сиденье, лег рядом, тяжело дышал и смотрел на меня своими темными глазами, будто хотел сказать, что все в порядке. Я обтер его тряпкой, дал кусок хлеба, который лежал в бардачке, и поехал дальше. А он просто лег и закрыл глаза, будто устал сильно. На следующий день дорога уже была расчищена. Я проехал те же километры и увидел на обочине перевернутый УАЗик, который занесло в сугроб. Я остановился, подошел ближе и нашел внутри двух мужиков. Они были живы, но сильно замерзшие. Один стонал, другой лежал без сознания. Я вытащил их, завернул в свои куртки и одеяло, вызвал скорую по рации и ждал, пока их заберут. Потом они рассказали, что сбились в буран, машина перевернулась, они потеряли ориентир и решили идти пешком, но сил не хватило, и они просто легли в снег. А потом вдруг из метели вышел черный пес, лизнул руку одному из них, потом побежал вперед, они поползли за ним, и он вывел их к дороге, где они потеряли сознание. Когда я показал фото барона, они сразу сказали: «Это он, точно он, мы его не забудем». С тех пор я стал замечать, что барон иногда уходит ночью, выходит из дома, когда все спят, и возвращается только под утро, мокрый, в снегу или в грязи, но довольный, с таким видом, будто выполнил важное дело. Иногда он приносил чужие вещи, то перчатку, то шарф, то пустую бутылку из-под водки, и я думал, что он где-то нашел и решил притащить домой. А однажды зимой он вернулся весь в крови, морда, лапы, шерсть на груди. Я перепугался, осмотрел его, ран нет, значит, кровь чужая. Я пошел по его следам, от дома в лес, метров 300, и там на снегу увидел следы борьбы, кровь, куски одежды, отпечатки волчьих лап. Дальше следы человека, он полз, потом лег.
Я нашел парня лет 25. Он был мертвый, замерзший, горло разорвано. Рядом много волчьих следов. Видно, напали стаей, а барон их отогнал или хотя бы не дал добить сразу. Парень был пьян, заблудился, пошел через лес короткой дорогой и попал в беду. Я вызвал полицию, все рассказал, меня допрашивали долго, как пес нашел, почему кровь на нем. Я сказал только, что он сам пришел, а я пошел по следам. Барона не тронули, сказали, что он защитил человека, хоть и не успел. Парня похоронили, а я после этого стал замечать, что когда барон возвращается утром, на нем иногда чужой запах, то сигарет, то бензина, то крови. Теперь я не отпускаю его далеко, но иногда он все равно уходит. Выходит тихо, возвращается под утро, ложится у порога и смотрит на меня, будто спрашивает: «Ну что, понял?» Я глажу его по голове и говорю «спасибо». Он кладет морду мне на колени и молчит. Я не знаю точно, кто он, просто собака или что-то большее, но пока он со мной, я не боюсь ездить ночью по тайге, потому что знаю, если что случится, он найдет дорогу домой, и не только мою.